Веснулые лица, фигуры сутулые, мысли оттенков серого цвета. Люди спешат на работу понурые, не замечая красок рассвета. Некогда людям замедлить свой бег и рассмотреть, что бежали по кругу. Может быть, так и закончу свой век, спеша, наступая на пятки друг другу. С прошлым и будущим вечная битва. Давят заботы, манят желания. В пляске безумия этого ритма каждый проходит свои расстояния. Но, выпадая из общей картины, ярким пятном из толпы выделяясь, радуя взгляд, утонувший в рутине, девушка шла, всем вокруг улыбаясь. Залюбовавшись осанкой, походкой, лишь уловив дуновение силы, люди тянули вверх подбородки и выпрямляли усталые спины. Девушка шла на занятия йогой, и ожиданием вся наполняясь, каждое утро привычной дорогой, каждое утро немного меняясь. Коврик расстелен, тело струной, мысли покорно свой бег замедляет, и отправляясь навстречу с собою, лишь троекратное ом повторяет. Краски вселенной, истинные звуки, здесь и сейчас, свет осознания, цепь воплощений в дымке разлуки, есть только путь без расстояния.